Ну садись спиной, я выложу тебя на YouTube. Ну потряси как-нибудь. И всем снова привет, с вами снова я, Марина, и это был ролик «Мой наивный кот». Это Барс, мой кот, а это Игорь, наш каскадер, который ничего не боится. Игорь, скажи привет. Привет, меня зовут Игорь, мне 6 лет. А вот и наш супергерой, который очень-очень любит царапаться. Всем пока!